Привет, меня зовут Дмитрий, вы на канале АвтоВсё. Автомобиль Lifan X50 при работе с данным автомобилем обнаружил такой дефект. Может, у кого-то есть такая же неисправность, брякает что-то в багажнике. Так вот, сняв вот эту накладку, которая держится пистонами, здесь 3 пистона под отвертку, здесь есть 2 разъема, штатный под парктроник и так далее, и под камеру. Так вот, этот разъем хоть и обернут, чтоб не брякал, но он брякает. Так что, если кто-то не может найти на своем автомобиле Lifan X50, что брякает в багажнике, в первую очередь обратите внимание на вот эти 2 разъема. Его просто подвязываем сюда к основному жгуту и наслаждаемся. Пока-пока.